Всем доброго денечка. В работе у нас вот такой вот аппарат. BMW-шечка, чистокровный немец. Хоть и 2011 года, но в отличном состоянии. Установлен автомобильный охранный комплекс Pandora Evo Moto. Система телеметрическая, GSM с GPS. Работа с приложением. Присутствует датчик удара, датчик наклона, датчик движения. Также гирконовые датчики установлены на все боксы и сиденья. Блокировочка двигателя. Есть возможность отключения системы GSM GPS в случае длительного простоя, чтобы не садился аккумулятор, хотя система потребляет и так очень-очень мало. В случае тревоги позвонит тут же клиенту, сообщит, что случилось. Также блокировочка двигателя не позволит запустить двигатель в отсутствии метки иммобилайзера. Классная система. Проверим датчик движения и наклон. Охрану поставили. Ставим. Проверяем. Но